простите, а сколько это стоит? Извините, я сейчас разбужу. Не надо. Просто у меня вот так вот на плече девушка бесплатно спала лет 20 назад. Отвык. Пусть поспит. Дамы и господа, наш самолет совершил посадку в городе-герой Москва. Спасибо, что выбрали нашу авиакомпанию. Алло, Валера. Ну что, видишь самолет, на который мы приземлились? Значит, слушай задачу. Вот этот самолет нужно купить. Да нет, не такой же, именно этот, да. Значит, самолет и отвертку крестовую. Да, короче, хочу разобраться, почему здесь на последнем ряду спинка не откидывается.